Nolan, go ahead. Well, Usman, you asked for it. You wanted the quick turnaround to fight in Moscow. How are you feeling now that you're there and you got your wish? Усман, ты хотел драться в Москве, ты хотел получить этот файт, теперь ты его получил. Что ты думаешь, как ты себя ощущаешь? Ну, я очень рад, что мне дали возможность выступить на родной земле. Очень, вся подготовка, все прошло очень хорошо, чувствую себя прекрасно. Сейчас чуть-чуть подгоним вес и уже будем готовы к бою. Feeling very pleased to be back, back in the motherland, to fight in the motherland. Just need to get my weight back on track a little bit, and then we should be all set to go. A lot of people, I think, thought you were going to maybe fight a ranked opponent in your next fight. I know it's tough to get people to agree to fight you. Were you surprised that Bellator didn't match you up with somebody in the rankings rather than Patrick? Был ли ты удивлен тем, что Bellator тебя поставил биться с кем-нибудь, может быть, с кем-нибудь еще помимо Патрика в этом рамке? Заново как? Был ли ты удивлен, что Bellator поставил тебя драться именно с Патриком, а не кто-то с кем-то в этом рамке? Да нет, я же не выбираю себе соперника. Кого дают, с ними дерусь. Well, I don't choose the fighters. Whoever I'm given, then that's who I'm fighting. Dana? Usman, your cousin Khabib has been such a great coach. His career as a coach has started so well. He's been in your corner, been in the corner of a number of fighters. Do you believe it's possible that he could be a better coach than he was a fighter? Хабиб явно помогал тебе готовиться, он был всегда на твоем угле, когда были какие-то сложные моменты. И, в общем счете, можно сказать, что Хабиб помогал тебе тренироваться. Как ты считаешь, Хабиб может стать лучшим тренером, чем он был бойцом? Да, вполне. Хабиб очень целеустремленный в том, что он делает. Неважно, он спортсмен или где-то еще. Но знаете, как у нас главный тренер это Хавер, потом уже идет Хабиб. Yeah, I believe that Khabib can definitely take that path, and whatever he's getting he putting his mind to, usually and normally he achieves that. And in this case, I believe that he can definitely be a better coach than he is a fighter. What does it mean to you to be fighting in Russia and representing the Nurmagomedov name in Moscow this weekend? Каково это быть в Москве и представлять свою семью на этом бой Bellator? Это очень ответственно. И там на этом турнире будет очень много родных и близких. Поэтому, знаете, как это одновременно и давит, и одновременно и мотивирует. Но я думаю, я справлюсь с этим. И в субботу вечером мы выйдем оттуда победителями. Oh, it's definitely a bit stressful, knowing that everyone's here together, the friends and family is going to be watching you. But I'm on one side, it's relieving. On the other end, it's a bit stressful. There's a bit of pressure in this fact. But I know one thing: we're going to walk in and we're going to walk out with the win. Усман, привет. В твоем возрасте у Хабиба был рекорд уже 15-0, 16-0. Как думаешь, до завершения карьеры, до возраста Хабиба сможешь его обогнать? У меня... Khabib in your age already had like a 15-0 or a 16-0 in terms of his ranking, in terms of his fights. Do you think in this age you'll be able to reach the same heights? А теперь можешь его вопрос тоже? Можно, пожалуйста, повторить вопрос на русском? Сможешь ли ты к завершению карьеры превзойти его рекорд 29-0 и все эти титулы? Я не знаю, честно сказать. Это такой хороший вопрос. Дело не в том, что обойти его рекорд. Главное остаться непобежденным и все. А обходить его рекорд или еще что-то. Это, я не знаю, если это все как-то не наскучит мне это дело, то может быть, а так
Нету такого в голове, чтобы я хочу там придать его рекорд, я хочу стать величественным Хабиб. Такого нет. И по-любому меня знают как брата Хаиба. Усмана Нурмагомедова. И всю жизнь будут знать. Так что нормально с этим. No, I don't have a personal goal of overcoming and beating Habib's record. To me, the goal is to stay undefeated. And at the end of the day, I will always be known as Habib's brother. If you know what I mean. Gabriel? Hey, Usman. I heard that Javier Mendez, the coach, caught COVID during camp. Was it very difficult to be without him directly while you were training? Sorry, could you please repeat the question? Yeah, I had heard Javier Mendez, the coach, got sick, and I know he's a big part of Usman's camp. Was it difficult to not have him there for a while Javier was out with sickness? Говорят, что у Хавьера из-за того, что Хавьер приболел, он не смог быть частью команды. Я знаю, что Хавьер был частью команды Нурмагомедов. Сложно ли было не иметь его при себе на своей стороне? Знаете как? Он прилетел, он заразился, не знаю даже как. Сидел дома где-то 2 недели. Но он постоянно посмотрел бои, он говорил, что и как делать, как работать. В общем, весь план на бой он составил. Ту работу, на лабах мы с ним так немного работали, а так в целом нормально. После прошедшего кемпа не прошло много времени, поэтому форму я не потерял. Overall, after the last camp, there wasn't that long time that has passed so far, and Javier got sick for some time, but he was still while quarantining, he was still helping us out, he was still guiding us, and I believe that throughout this time I didn't lose that much of a peak form that I could have. Приветствую тебя, это Игорь Лазурин. У меня 2 вопроса. Первый, есть ли у вас какая-то спортивная соревновательность друг с другом? То есть, скажем, кто больше, может быть, боев в год проведет, кто выиграл, сколько боев там, прошу прощения, или кто какой в рейтинге, например. Это первый вопрос. А второй вопрос. Хабиб говорил о планах ислама Махачева, то есть там определенное количество времени он должен стать чемпионом UFC. Связь немножко прерывалась. Можно, пожалуйста, давайте по одному вопросу. Давайте еще раз начнем с первого вопроса, сделаем паузу и потом уже второй. Хорошо? Хорошо. Значит, первый вопрос у меня такой был. Есть ли у вас в команде внутренняя какая-то соревновательность? То есть, условно, сколько кто боев в год провел, кто какой в рейтинге, может быть, кто как финишировал. Чисто такая спортивная соревновательность, скажем так. Нет. Я понял ответ. Такая соревновательность внутри зала, там, кто как выиграл. Не, у нас такого нет. Нам главное выиграть, пройти хороший кемп и вернуться здоровым к своим близким и родным. Yeah, the question was if there's any competition within the camp, and whether you guys have any competition between, amongst you. But the answer is no. There is actually no competition. We're friends in our camp, and there is no goal for us, to compete with each other on that level. We're just friends, and we just do what we do. Второй вопрос, Игорь? Lines live? Слышно меня? Да. Здравствуйте, Усман, приветствую, Вадим Тихомиров, matchtv.ru. Вот, к сожалению, Абубакар Нурмагомедов, когда проиграл свой бой, мы разговаривали с Абдулманапом, и он был очень недоволен, что он постучал в знак сдачи. Теперь хочется уточнить, значит ли это, что любой Нурмагомедов, который выходит на бой, выходит с установкой, что он не должен стучать, и относится ли это только к удушающим или и к удушающим, и к болевым? И потом, если можно, второй вопрос. There is this stance that if you have a Nurmagomedov surname, that you're not supposed to tap. Do you believe that logic and that
that also spreads out on you. Ну, знаете как, уснешь, можешь проснуться, сломают, заживет. Так что у меня, например, если... Я не знаю, как у каждого человека бывает по-своему. Кто-то предпочитает сдаться, кто-то предпочитает там уснуть. Но я бы, например, предпочел бы уснуть или чтобы мне что-то сломали, потому что заживет быстрее, чем моя самооценка. Так что как-то так. Well, if you go to sleep, you then will wake up. If something breaks, it's then going to heal. And to me, it's easier. If it's easier to go to sleep, or it's easier to actually have something broken, because that will heal certainly faster than my self-esteem. Okay, a couple more here. Sean? Hello, Usman. So I have a question. In this fight, you're looking for the 14 and out. What does it mean for you to remain undefeated and follow Khabib's footsteps? В этом в вашей карьере вы уже достигли большого номера непобедимости. Как вы считаете, сможете ли вы продолжить этот легаси Хабиба в том, что оставаться непобедимым? Да, мы сделаем все, чтобы не проигрывать. У меня нет в голове, что я могу кому-то проиграть когда-то или что-то. Потому что я отдаю себя полностью тренировкам, тяжело тренируюсь и не вижу причин, чтобы проиграть. Но ментальная составляющая, физические планы, я всегда готов, и поэтому никогда. In my mentality, there is no thought of losing. In fact, what I do to avoid it is that I keep on training, I keep my mind straight, and I keep on preparing for fights all the time, as much as I can, in order to continue the legacy. And stay undefeated. Да, еще один у меня вопрос. Усман, Исламу Махачеву Хабиб ставил определенные планы, то есть через какое время он должен стать чемпионом UFC. Есть ли какой-то план насчет тебя, в какой срок, условно, может такое произойти, что ты станешь чемпионом Bellator? Обсуждаете ли вы это, и есть ли такой какой-то детальный план, скажем так, по времени? Do you believe you can become a new Bellator championship, Bellator top star? And do you, in your mind or with your close ones, do you sort of paint that path towards that goal, or you don't? Ну, пока такого не обсуждали, честно сказать. Пока было то, что вот сейчас нужно в Москве подраться, а потом уже, может, в дальнейшем обсудим это. В данный момент мы сфокусированы на свой бой, и после уже сядем, наверное. I don't focus on what's going to come in the very much in the future. What I focus on is what is going to happen here soon in the near future, and that's what I focus and put my efforts and all my thoughts into. Okay, Usman, that was the last one, man. Thanks for the time.